Всем привет, добро пожаловать в мой день. Сегодня мы проснулись, собрали постель. Потом малыш захотел немножко почитать, мы почитали. Потом мы пошли завтракать. Сначала позавтракал малыш кашей, я позанималась, умылась и тоже пошла завтракать. Вафлями, которые готовила вчера. Такие красивые они получились. И цикорий. Потом мы посмотрели мультики, потанцевали, потом мы поехали в магазин за продуктами. Купили немного продуктов домой. Ребенок катался в тележке, сидел спокойно. Потом мы поехали домой, малыш спал всю дорогу. И потом еще заехали на Валберес, пошли в аптеку. Приехали домой, разложили продукты и занимались своими делами и отдыхали.